Вот даже вот кость. Да. На этот идем? Да, я вообще, подожди, я в прошлый раз ходил, тут все было выкопано. Ничего не выкопано тут. Блин, даже я что... Тут до хера блинов, ты чё? Ну, это, наверное, глубокий. Вот даже вот кости Даст это животное? чьи-то. Животное. Ты чё? Это змея, что ли? Ёж какой-то, смотри. Это херня дохла или что это? А ну-ка, это... Да нет, это пух. Разорвали кого-то, да? Зайчика? Просто комок шерсти. Какой нахуй комок шерсти? Комок шерсти, и притом он очень плотный. Так я заметил, что он плотный. Сейчас ничего не вылезет с него? Ну, Я не знаю, но это волк, конечно. волк? Не, ну шерсть, если это просто шерсть, то с какого животного? Там что-то внутри. Он как... Да нет, он просто плотный. Хвост, что ли, зайца? Не, Может, косули? не Хотя похож он на такой- зайца, сильно седой. Смотри, двигается, двигается. Че, волчара, что ли? Смотри, двигается. Да не может быть. Очередной немецкий блиндаж. Так. Сейчас попробуем просто прозвонить по кругу. А Камрад начнет уже копать. Кстати, в чем необычность блиндажа? Выход идет параллельно. Вот продольная зона, прямоугольная, а выход идет не с той стороны или с этой, а в разрез идет в бок. Вход-выход непонятно что это. Давайте, друзья, прозвоним. Посмотрим, где наши хрустальные черепа. Сразу сигнал. Скорее всего, консервная банка. Профессор, возьмите лопату, идите сюда. По центру. Вон. Консервная банка. Скорее всего. От цинкового ящика немцы что-то вырезали. Вот так складываем на деревца, чтобы они не мешали. И продолжаем прозванивать. Пока профессор нам подносит. Сразу копок здесь. Да, прям на видео снимаю. Блин, извини. А? Много? Давай. Ни хрена себе ты взял. Что так далеко? В смысле, ты сказал? Все. Усиливается. Ниже туда. Там мой консерва какая-то. Ну, давай вытащим. Потому что в прошлый раз все думали консерва, а это было Не консерва. не консерва. Вот это что ли? Офигеть. Кизельский. Кизельский сыр. Кизельский сыр, друзья. Тоже жаруны сидели. Проверка. Да, это было. Не консерва. Ты не мог ничего найти. Это мой лес. Что помыть? Круто. Типа мой. Иди замочу. Станок. Щеточка прямо сейчас. Ага. Только верхнюю крышечку, она была пластиковая или железная? Железная. Ну, вот ищу туда ее. Иди пока замочи. Я иду замочу сейчас. И сразу почистить полностью всю щеточку прямо сейчас. Есть. Спасибо большое. Я пока поищу верхнюю Вот часть. так, друзья, я по низам, а этот по верхам. Как всегда. Тактика слабака. Пока, друзья, я рублю блиндаж. Погода просто пипец у нас. Я не знаю, какая температура. Плюс зашквар. Вот, Камрад у нас по верхам ходит, в листьях находит
Значит, колотушка, яйцо, экстрактор, пару гильз у нас получается осветительных. Он нашел такую приблуду от бинокля. И пока он вот, друзья, смотрите, нашел оккупант брился. Оккупант брился, много вообще стекла. Тут поднимаем, немцы пили, бухали, ели. Да, вот мы тут складываем. Вот бритва интересная, фашистская. Тут, если внимательно посмотреть, есть клейма, очки, надпись патент Меркурий. Вот надпись вот с этой. Сейчас попробую показать. Да, это, конечно, все хлам. И мы сейчас покажем, что к чему и как это было. Вот. Получается, чем сегодня был день знаменателен. Очень высокая температура, ну, очень жарко. И мы выдвинулись на соседний блиндаж предыдущего видео. Хотели его хлопнуть. Это оказался не блиндаж, а какая-то смотровая площадка. Она была голая. Дальше мы отошли в сторону. Тоже хотели дернуть блиндаж, но так получилось, что это тоже был не блиндаж, это была конюшня. Разочарование. И комрад не выдержал, начал копать по верхам. Там попадается всякий хламец, патроны, осколки, части от гранат, части амуниции. Вот комрад что-то нашел, и комрад просто идет по верхам. Что это? Ну, колышек. Колышек, он прям в земле стоит. Правильно, тут стояли Еще с палатки. 44-го года. Правильно. Сейчас я его выдерну. Тут стояли палатки. Видишь? О. Вот он. На металл. В металл. Четко на металл работаем. Так, я не дорассказал рассказ. И получается, мы просто решили ходить по верхам. Ну, потому что жара она измотала. На блиндаж это все-таки вот надо приехать на наметили. Мы наметили блиндаж, около которого комрад нашел от пистолета. От Вальтера, да? От Вальтера? Рожок. Или? А? Рожок. Рожок. От Парабеллума обоим он ушел. Мы сейчас ее тоже покажем. Что, еще что-то? Давайте снимем прям вот, друзья, только что колышек. Конечно, это хлам, это ничего не представляет никакой ценности, никакой угрозы. Стоп. А ну, патроны. Ну, здесь все равно что-то есть. Доставайте. Это хлам, кстати, скидывал. Ты? Да. И в чем фишка, что для чего мы это поднимаем, изучаем, чтобы понять, Ой. какие подразделения тут стояли. Что, дудка? Корень. Нет, там корень, а за ним Дудка. металл. Ой, еще один колышек. Смотри. Видишь? Будешь снимать? Да, я ж снимаю, идет Иди видео. с этой стороны. Идет видеофиксация. Наши перчатки упали, которые меня должны были защищать на прошлом копе. Так, а ну-ка еще звоните. Я тогда 2 колышка, друзья. И вот это все идет. И мы уже просто отчаялись и решили копать по верхам. Просто уже такой отдых в 2 аппарата. Ничего сверхъестественного. Все верховое, оно все гнилое. Нашли блиндаж. Да, между прочим, я снимал. Нашли блиндаж. Вот так комрад, смотрите, носит свой пин. Просто в кармане. Просто чуть волосатое пузо попало. Работает он таким аппаратом. Я еще сигналы. Ну, тут какая-то херня. Ну, давай. И уже... Можете к себе. Да, я сейчас сюда. Опа. Доставайте. Патрон. Нет, этот осколок. Сколок. Вот, друзья, вот так это все находится. Эхо войны. Продолжаем раскопки дальше. А уже мы включимся, когда будет... Я сделал обзор хламца, которого нашел. Еще что-то? Нет. Хламца, которого нашел. И разберем, посмотрим. Вычислили блиндаж, с которого победившие войны мародерили имущество. Они раскидали все по кругу. Ну и, естественно, этот блиндаж уже сегодня не возьмем, потому что сил никаких нету. Вот такая вот, друзья, яма. Вот такая вот яма была выкопана сегодня. А это оказалась конюшня. Друзья, просто конюшня. Ну ничего, продолжаем раскопки дальше.
что сейчас можно найти в лесу. Одно дерьмо, друзья. Одно дерьмище. Верховые сгнившие гранаты. Вот она тут без запала. Станки фашистские. Оккупанты в лесу старались быть красивыми. Подковка от сапога паря потерял. Масса патронов. Стрелянных, не стрелянных. Застежка от минометных мин от ящика. Патронов очень много. Подковы от немецких передвижных единиц лошадки. Говорят, на счастье. У нас только это уже счастье, пипец. Пенал чистки от карабина К-98. Ну, пока мы копаем, друзья, копаем, ничего сверхъестественного. Вот такой шпрот. Вот, друзья, ключик от консерв. Камрад нашел только что. Она идет в консерве, по-моему, в американскую немца такой не было. И она открывала крышечку. Продолжаем раскопки дальше. Есть ВОПы, они опасные. Вот, например, вот эта штука. Ее в костер лучше не ложить и не стоять рядом. Вот, от чего это? От чего-то. Это, по-моему, специалисты, взрывники скажут нам, от чего это. Продолжаем раскопки дальше. Я тебе здесь все дарю, понимаешь? Я тебе просто все дарю здесь. Вот это все ты можешь спокойно забрать. Это я тебе дарю за 1000, значит, рублей. Это ты все забираешь. Вилка, друзья, я говорю, что это современщина. Камрад говорит, что нет. Он будет с нее кушать. Он как фюллер будет кушать. И такие вилки вроде были у моих родителей, я не знаю. Тут даже этот узор видно. Продолжаем раскопки дальше. Друзья, смотрите, чувак домой везет такой хлам, вот ржачно, да? Отгрызанная. Полка под сама. Да, отгрызанная обойма. Ну, конечно, это интересно. Это ножнички маникюрные. Он не взорвется. Он взорвется. У Не фашиста взорвется. были ножнички Ну, давай костер маникюрные. сделаем. Хочешь? Нет, мы не будем. Мы не будем ничего жечь. Костер, да, нельзя. Это ключ от этого, от консервов, друзья. Американские такие встречались. Вилка, говорю, что современщина Да, придет не домой. современщина, Ладно, но- хорошо, я тебе подарю таких 10. Давай. Колышки вы видели, как на наших глазах он подымал, 2 подковы берет, боже. Но я хотел показать другое, друзья. Я хотел показать вот клейма на бритве немецкой. Нифига не видно. Попробовал сфотографировать и сейчас вставить. Вот такая бритвушка, фашист брился. Меркур Патент на бритве немецкой. И вот голова господина Меркурия. Вот такая вот фашистская бритва. Ну, Камрад сказал, что восстановит и будет бриться. Я не знаю, до какой степени надо любить нацистов, чтобы даже ихними бритвами бриться. Какой-то тут ёзель, блин, бегал. Ладно, продолжаем раскопки верховые дальше. Ой. Вынуждены слегка отойти. Вроде бы тучи, а мы заехали в такие чигири, что даже джипы тут не выгребут, если сейчас ливанет. А земля тут благодатная. Грузимся. Так, друзья, что-то там парень. Да ты задрал, блин. Какого как? Как? Ты с ними приезжаешь в лес? Скажи, уже 3-я звезда за последнее время. 3 звезды, 3-звездочный. Отель 3-звездочный. Отель 3 звезды. Лейтенант. Мозолистые руки. Где капает, что гонишь? Утверждает, что еще одна звездочка. А тут я такой иду, и что мы видим? Угу. Звездочка? Советская банка. Давай она сейчас засохнет. Смотрите, и всё. ребят, падла, вторую нашел. Помоешь, а 2 покажешь. Потому что пацаны думают, Не поверят. что ты когда там по одной и той же звезде. Я побежал. Так, друзья, пока он Там не убежал. копать. Да, конечно. Слышь, не копай там. Да, конечно. Ты... Место, лес мой. Мой. О, ничего себе. Ничего себе, какой сигнал. Да. Ничего. Ничего, тут еще что-то. Дочь пытается нас согнать, друзья. И я нашел какую-то монету немецкую. Смотрим.
что за монета. Непонятно, в машине разберемся, валим. Не. Вот так вот, друзья. Только-только попер китель с монетами. И пошел дождь. И согнал нас с локации. Ну ничего, вернемся. Да хотя в конце рабочего дня нашли место. Обидно, обидно. Обидно. Обидно? Да. Блин, пошел дождь. Пошел дождь. Хотели переждать, да? Переждать хотели. Ну сейчас посмотрим по Ну погоде. что там? Что там Раньше был авиаразведка? интернет. Ой, интернет есть. Интернет есть, дождь есть. Хреново. Согнали с хороших мест. В конце дня, как всегда, целый день ничего. И в конце дня что-то начинаешь находить. И ажутор. Ажутор, блин. День. Фатали. Ой, я сейчас должен все это смотреть. Пец. Друзья, прошел дождь. Мы выехали на машине и поднялись на гору. Прошел дождь. Мы пересидели, сейчас покушаем и вернулись опять на место, где Камрад нашел звездочки от погон. Покажи мне еще раз звездочки от погон, что это не подстава. Потому что люди не верят. Люди уже тебе не верят. Да, друзья. На. Там еще... А вторая где? Какая вторая? Ну, 2 раза подъем сделал. Слушай, дай, пожалуйста, вторую звезду. Да нет второй звезды. Я сейчас Я ударю же быстро. пошутил, я поднял вторую. Да я видел там. Дай звезду. Да нет звезды. Дай звезду, сказал. Вот так, друзья. И, кстати, хочу обратить внимание для тех, кто не сведом. Дай, пожалуйста. Это 2 звезды. Идиот. Значит, двухзвездочный немец. Обратите внимание, звезды потертые. Это говорит о том, что это не штабная... Это не одна и та же. Вот я сейчас докажу. Вот тут есть Вот. усик, а тут нету усика. Это не 39 видеомонтаж. год, друзья. Перевели назад. Значит, друзья, фишка вся в том, что это не тыловая крыса, это боевой офицер. Протертые звезды на погонах. Кто служил в армии, знает, почему звезды на погонах протерты. Чувак носил, ну, не знаю, карабин или пистолет-пулемет, что он там носил. Ну, тем не менее, боевой офицер. Ну, тут, в принципе, где мы сейчас работаем, тут только боевые офицеры, потому что тут вариантов у тебя не было отсидеться. Там писарем в штабе или поваром, еще кем-то. Тут зажали, окружили и убивали, и приходилось воевать. Ну, звезды потертые, видать, чувачок долго скакал. С винтарьком или с чем. Давай пождем. Сорвал с погон. Да, то есть сорвал кто-то. Значит, еще одно наблюдение. Вот Камрад попросил озвучить. Если мы перевернем сейчас звезды, мы думали, я думал сначала, что подгнил китель. Взяли в плен и сорвали. Скорее всего, да. Ну, тут в этом месте мы... Если он офицер, его, наверное, могли взять в плен для дачи показаний. Ну да. Значит, смотрите, звезды сорваны с погон, потому что усики отломаны. Ситуация заключается в том, что вряд ли тут брали в плен. Тут же их убивали Офицеров можно. Остальное... в расход. Потому что тут вот мы находили, тут, скорее всего, пускали их в расход. Но они без опознавательных знаков. Ну, сейчас будем искать. Ну, видно, что это... Ну, может быть, это с одного кителя, может, с одного погона, непонятно. Продолжаем раскопки дальше. Может, сорвал сам, а может быть, уже после войны баловались дети. Может быть, наши солдатики. Сейчас будем там искать дальше. Не знаю, хорошо это или плохо. Камрад там китель чистит. А у меня вот тут как будто бы какое-то маленькое укрытие. Ну что ж, посмотрим, что это. Лопату вытащил уже. Даже 2 земли. Сигналит. Глянем сейчас. 5 минус, друзья.
Что там, чисто? Чисто? Чисто. Пускай будет вкусная семечко. Да. Давай. Бля. Никто никогда не догадается. Я уверен, не видел, как яйца растут на деревьях. Вот, ну это понятно, что какие-то копари тут лазили, нашли гранату и всадили ее. Интересно, безопасно, да, и всадили ее в дерево. Вот. Немецкая граната, яйцо в простонародье. М39. Распространенная, постоянно попадается на позициях. Вот по верхам мы сегодня нашли. Продолжаем раскопки дальше. Все скроет ночь.